читаю стихи русских поэтов, начиная с 18 века и по наши дни. Упор делаю на региональных поэтов, знакомых, незнакомых. Всегда хочется и почитать, и, наверное, и послушать хорошие стихи, о которых вы даже не знали. Слушайте. Арсений Альвинг, 20 век. Вечера. Все впитывая, без изъятия, 40-летней пустотой, в который раз готов опять я пригубить старый кубок свой, игра лучей в заветной грани, давно знакомая игра, и узнает душа заранее задумчивая вечера, с их беспредельностью и ленью, с рассеянным карандашом и с книгой, книг, что всех священней, с ним, с кипарисовым ларцом, что может быть нежнее и чище, и целомудреннее вас, зачем же тело жадно ищет иной небезопасной пищи, иных небезопасных глаз? Напрасно одиночество печать с твоих дверей не сможешь ты сорвать. Колдунья. Склонясь над прялкой, злая парка, колдунья старая придет. Огонь в печи, пылая жарко, лицо ей освещает ярко и вид зловещий придает. Кому придется пряжа эта? Уйти от жизни должен кто? В страну заоблачного света, туда, где тайна для поэта и где для смертного ничто. Всегда за страшной работой, не отрываясь ни на час, спеша, как будто ждет кого-то, колдунья с нежной заботой готовит саваны для нас. Вертится с бешеной силой земных судеб веретено, и ангел смерти чернокрылый стоит над жадной могилой, где место каждому дано. Ему охотно помогает колдунья жизнь. Придет, придет, и людям саваны сплетает, а время тихо совершает свой неизменный оборот. Ты помнишь, скользили мы в лодке с тобой в предутренний час, и месяца отблеск короткий, истаяв над нами, погас. Ты помнишь? Клубились туманы, под веслами гнулся камыш, была напряженной и странной, объявшая озеро тишь. Ты помнишь, нам чудилось ясно, что кто-то за нами плывет, что кто-то косматый и красный смеется, оскаливший рот. Ты помнишь? Потом мы пристали в том месте, где берег отлог. Казалось, что желтые дали затопит лучами восток. Ты помнишь? Но нет, ты забыла о счастье ушедшего дня, ведь ты никогда не любила ни утра, ни тишь, не меня.